Почему скрипят тормоза? Самая частая причина кроется в колодках. Они могут быть изношенные, металл трется об металл, неправильно установлены, не обкатаны, слишком жесткими или спортивными. Также причиной может быть грязь или камушек, впрессованный в фрикционный материал, то есть феррадор. Деформированные тормозные диски, из-за чего колодки не прижимаются к ним ровно. Неправильная работа суппортов, когда одна колодка прижимается к диску сильнее, чем другая. Необслуженные пальцы на тормозном суппорте, иными словами, направляющие. А сделать все это можно в Pan Motors.